Привет, друзья! Снимаем это видео вместе с моим другом, но прежде всего братом Сашей, Александром Экспромтом. Дело в том, что давно хотел снять видео, но каждый где-то занят своими там делами, работой и так далее, но видео будет чуть-чуть более обширное, чем в нескольких словах. Почему? Потому что я считаю, что когда мы говорим о деталях, рассказываем детали, больше понятно чудесность события и сверхъестественное действие Бога и Духа Святого. Окей. Меня вы знаете, как зовут. Представляю Сашу, моего дорогого друга, замечательного человека, которого очень люблю. На самом-то деле познакомились с Сашей в 2008 году, где-то приблизительно в это время. Вот. И зачастую встречались, потому что Саша помогает мне в качестве водителя. Вот, где мне там по работе нужно было ездить и так далее, то я всегда обращался к Саше, и с Сашей мы ездили и немало. Ну и, в общем-то, я как человек, скажем, верующий с 18 лет, вот, то время от времени где-то там словом пытался вспомнить о Боге, что-то сказать. Вот. Ну и каково было твое отношение ко всему этому? Ну, объективно, как есть. Ну, обычное, скептическое, в принципе. Ну, такое, не особенно, чтобы я там что-то отрицал, но так, что верить, я не верил и не задумывался об этом. Ну, у меня родители были атеисты, у меня, ну, в семье, ну, только в России есть верующая сестра. Ну, я как-то так не очень хорошо относился к этому. Почему? Ну, потому что, ну, как бы думал, что они не воспринимают нормальную, обычную жизнь. Они по-своему. Люди, которые там христиане, которые верующие. Да. Ты говоришь на основании твоих, ну, родственников твоих. Да. То есть мне казалось, что они зомбированные. Поэтому, ну, я воспринимал их такими, какие есть, потому что это родственники. Но сам размышлял и думал, что мне не очень это нравится. И я как бы, ну как они так могут и прямо вот так вот верить в это. Ну, то есть это выглядит немножко как какая-то зашоренность. Ну, не зашоренность, как бы, ну, немножко, ну, оно выглядит не очень хорошо. То есть они, сейчас не могу подобрать слов. Ну, они необычные люди, скажем. Необычные люди, необычные другие родственники, каких у меня много. Поэтому хотелось, чтобы они были спокойнее ко всему относились и были более мирскими, скажем так. То есть более нормальными. Ну, Да, в нашем плане. Хорошо, а как ты, ну, вот как, внутренние твои реакции какие были, когда я там что-то там о Боге говорил и так далее? Нет, я же не отрицаю, я прислушивался, я размышлял, я думал. Ну и когда ты мне тогда вот в первый раз сказал, что я сейчас помолюсь, ну я искренне хотел исцелиться, и я готов был. Ну, в принципе, готов, там, скажем, Я увидеть готов был, действие да, Бога. потому что я накануне там год назад ровно такое же состояние было, и мне в этом То есть до того, состоянии... как мы помолились, год назад было такое же Да, состояние. похожее состояние. Я тогда там месяц мучился с этими состояниями, антибиотиками, TNAM, там резервной группы, и оно мне не помогало, и я думал, боялся, что опять то же самое, и Вы видите, что температура 39. Саша человек не маленький, большой такой, гора, я бы сказал, слава Господу. Да, температура 39, я не перебивал. 39 с половиной, вот такое состояние непонятное. И оно только началось. Мы съездили в Днепр и вернулись. Угу. Ну и здесь вот поднялась температура, и я уже утром не пошел никуда, ни на работу, дома сижу, потому что, понимаю, нужно восстановиться.
То есть оно уже так вошло в такую, Да, скажем так, серьезную мои, тяжелую мои фазу. знают, да, и у меня, я к тете быстро, потому что у меня внучка, и я понимаю, что я не могу никакую заразу принести, не могу, я сразу же к тете, она знает, что меня нужно лечить там всякими чаями, Теперь мне понятно про тетю. да, и все, это у меня лазарет, и я туда приезжаю, и она мне все отпаивает, там, готовит, все. Слава богу за тетю. Кстати, как ее зовут? Валентина Трофимовна. Валентина Трофимовна. Это тоже интересная история. Вот и лечусь, и Ваня звонит. И говорит: Саня, ты мне нужен. А у меня температура больше 39, вечером поднялась там 39,5. Это хорошо, утром что ты вообще 39. телефон взял. Ну, нет, ну твой телефон я всегда поднимаю. Ну, я Слава вообще Господу. телефон, телефон люблю не этого отключаю, в человека. принципе. Даже ночью, потому что разные ситуации бывают в Мгм. жизни. И Ваня сказал, что ты об этом не думай, Не, я постой, помолюсь. Не, Ты хочешь- постой, ты хочешь постой. сам? Я звоню Сане, потому что нам нужно было, ну, мне нужно было ехать в аэропорт здесь, в Киеве, для того, чтобы, ну, забрать людей из аэропорта. Вот. И, конечно же, я звоню Сане: Сань, готовься, едем в аэропорт. Когда? Я говорю: ну, завтра. Я не могу, Иван. Я сразу сказал: Ваня, я говорю, я просто болею, у меня температура 39, поэтому ни сегодня, ни завтра, ни послезавтра. И сказал, что у меня это как минимум на неделю. И когда он только говорил вот эти вот слова, во мне внутри сразу откликнулся на самом деле Дух Святой. То есть у меня сразу сработала реакция помолиться. То есть, ну, на самом-то деле это Дух Святой, который, скажем, был готов действовать и говорит: давай, действуй. То есть, ну, вместе со мной, с Духом Святым, говорит, Дух Святой говорит мне: давай, действуй вместе со мной. То есть это момент действия. Вот. Ну и что было дальше? А дальше, говорит, я помолюсь по телефону. То Говорит, есть Саня говорит: не, это невозможно, извини. Понятное дело, скажу сразу, что, ну, взять другую машину, чтобы поехать в аэропорт, то есть, ну, нет, как бы я это не сказал, проблема. Ваня, если у меня завтра будет температура хотя бы утром Не, 37, постой, это было не тогда. а когда? Вот, то есть, ну, я машину-то мог найти другую, но была ситуация. Саня, который сейчас находится в ситуации, где он говорит, что ничего, ну, как бы невозможно. А мы знаем нашего Господа. И я, соответственно, ну, более того, ощутив духа внутри, который говорит, что давай. И я начинаю говорить. Говорю: Саня, говорю, а если я помолюсь за тебя, и ты к завтрашнему дню выздоровеешь, вот что ты на это скажешь? Я сказал, что если у меня температура будет хотя бы 37, то я в твоем распоряжении. Вот. Ну и у меня еще был сильный кашель. Он говорит, я сейчас помолюсь. Говорит, у тебя утром вообще все, температура будет. Я уже не помню, ты сказал, что ты увидишь. Ты завтра все проснешься. Да. И это самое. Я говорю: ну, хочешь помолюсь? Ну, Саня говорит: ну, давай, молись. То есть это было в прошлом году у нас, правильно? Или позапрошлом? Позапрошлом. 2 года назад, да? Да. Вот, то есть 2 года назад это был 2017 год. Да, точно, 2017. Вот, то есть представьте, 2008 год, 2017, то есть 9 лет прошло. Некоторые рожают за 9 месяцев, вот, а Саня рожал 9 лет. Вот, ну, на самом-то деле, скажем, я не был очень прицепучим к Сане, ну, хотел предоставить ему полную свободу. И совершенно, ну, когда мы говорили по этим вопросам, то, скажем, Саня, ну, он честный, человек правды и человек, который говорит так, как есть. Вот, поэтому, да, я тебя знаю. Вот, поэтому он просто сказал, что, ну, я к этому отношусь так, скептически. Ну, а что делать? Ну, я же не буду врать. Не, И ну мы тогда, так ездили, Вань, ездили. тогда уже скептицизма не было столько. Это уже было, ну, то есть я... Уже чуть как-то ты Да, заметил, я- что ну, я же- что-то, Ты когда, что-то Ваня мне ты рассказывает, когда тут что-то в в этом телефон есть. молился, я повторял те же слова в телефонную трубку, правда? Это когда? Тогда вечером? Да, ну да, вечером. Не, ну вечером Саня был готов, да, когда я ему сказал, говорю: хочешь, я помолюсь, говорю, и завтра мы сможем Я это поехать. очень серьезно воспринял и Да, хотел, мне было и желал- удивительно, я и честно, я не желал ожидал. этого, да.
То есть не потому, что там я хотел с Ваней поехал, я хотел просто выздороветь, и я доверился этому. Нормально. Да. И Саня говорит, ну давай, говорит, и вот если будет температура хотя бы до 37, то я поеду. Я, ну, в этом моменте, знаете, вот его сердце уже было открыто, чтобы от Бога что-то получить. То есть выглядит как бы история очень длинная, потому что, ну, там 2008-2009 год мы познакомились, да, тут 2017 год, и как бы типа человек не пробивной. На самом деле это не так. Само собой, что за этот период где-то я, скажем так, приносил какие-то молитвы, и благословлял его, и в душе как бы носил его, потому что скажу вам еще одно, почему я так полюбил Саню и так к нему, скажем так, прицепился в плане работы, да, профессиональном, то есть что именно он как водитель, чтобы с ним ездить, потому что, слава Господу, очень профессиональный водитель и неимоверно второпный, тактичный, галантный человек и так далее. Ну, помимо его бизнеса, которым он занимается, то есть здесь так, немножко как друзья, да, иногда меня, скажем, возил по работе, потому что мне реально это нужно было. Вот. И, ну, за все это время где-то были какие-то, скажем, там, благословения, какие-то молитвы. И вот настал час. И вот было понятно, вот реально, вот Саня, он как-то реально серьезно сказал, да, я как бы готов, если говорить другими словами, я готов увидеть чудеса, я готов увидеть, как Бог действует, действует ли. Ну и, в общем-то, как бы готов уже познакомиться со всем этим, да. Я хочу, я верю, но мало в это. Но если не то, что там я выздоровею, если у меня просто температура пойдет до 37, то я приеду, я в твоем Ну, распоряжении. хотя бы вот это. Я говорю, хорошо, Сань, окей. Говорю, тогда я молюсь, вот, говорю, и, ну и, в общем, начали молиться. Мы молились, в течение молитвы что-то было, особое чувствовал, не чувствовал, ничего. Я уже не помню, если честно. Ну, ничего ты не чувствовал, потому что, ну, скажем, мы тогда говорили, то не было такой констатации, что что-то там особенное чувствовал, там внутри, в теле, или там в душе, или где-то там в мыслях. Да тебе на самом-то деле и не очень тогда этого было, потому что ты еле говорил, ну, как еле говорил, ты говорил нормально, но звук не прорывался, потому что ты реально был весь зажат. Ну и что? Ну и мы помолились. Ты помнишь что-то из этого? Утром, нет, не помню. Я просто повторял твои слова все. Угу. Вот. Когда повторял, не помнишь, о чем думал? Нет, не помню. Я просто полностью доверился тебе и... О, слава тебе, Господь. Вот видите, кстати, очень важный момент. Доверился. Это вопрос того, чтобы доверять Богу. Как только у нас начинает срабатывать доверие в сторону Бога, даже если это, скажем, с помощью людей, которые служители Бога, то уже открывается наше сердце на Бога. Это один из очень хороших моментов и важных моментов, о которых нужно помнить. Окей. И мы помолились. Угу. Ну, смысл я помню. Вот. А слова, ну, мне сложно после тебя повторить. Это мне и самому сложно после себя повторить, потому что на самом-то деле, ну, мы стараемся, чтобы Дух Святой молился. Утром я просыпаюсь, а температуры нет. Стоп, спешишь. Дело-то было как? Я говорю, а Саня говорит, а я завтра утром типа позвоню. Как оно, как я себя чувствую? Я говорю, нет, Саня, ты позвонишь мне завтра в 5 часов вечера после обеда. А нам нужно было ехать в аэропорт, чтобы быть там к 12 ночи. Окей. И Саня говорит, почему? Я говорю, я знаю почему. Просто поскольку, ну, человек только, скажем, начинал с этим сталкиваться, то я хотел дать больше времени, чтобы больше убедился в том, что вот эффект, то есть увидел большую результативность, больше результата, больше эффекта. И я говорю, в 5 часов мне позвонишь? Говорю, а там дальше поедем в аэропорт. Ну и утром ты просыпаешься. А все как, ну, замечательно все. Кашля нет, почти. Температуры нет. Аллилуйя. Вот и мне ничего не оставалось, как позвонить Ване и с удивлением сказать, что, ну, я сдаюсь. Я не сдаюсь, я сказал, я свои слова сдерживаю, я буду, когда надо, скажи, я буду. Точно, и мы уже точно договорились. Но как это сопровождалось утром, когда ты проснулся, ну я вот представляю себе тебя, наверное, пошел в зеркало, посмотрелся. Я то есть померил температуру, ну я был ты, значит, осознавал, ну вот это вот осознание, как оно, что оно было внутри.
что оно было внутри? Ну, Ну, если удивление, потому что оно же сопоставимо с тем, что было там предыдущая болезнь, которая у меня длилась очень долго, а здесь ты только заболел, ну, обычно говорят, там ты хотя бы полежи неделю, да, и Ну, все то есть проходит. заболел, это означает уже вошел в фазу такой болезни, потому что я помню, Да, Саня лечишься, говорила, что там лечишься. спать нормально не мог, что там антибиотики не помогали и так далее. Лечишься там, даже если грипп, то это у тебя неделя, если не лечишься, тоже неделя, да, то Ну есть, да, да. ну, первый день, первая ночь, ну, а это второй день. Ну, за Но такое был время жесткач, невоздор- потому что я помню, у тебя нос совершенно был забит, и ты, У ну, меня кашель был реально, кашель был очень сильный, температура. и температура. Мгм. И все, утром проснулся, Да. бомбс. Славен, велик Господь, это, ну, сейчас момент благодарить Господа, и реально прославить, потому что это Ты, Господь, и мы сейчас свидетельствуем, мы говорим о Тебе, Господь. Это Ты не только сделал чудо исцеления, но сделал чудо исцеления его души, его, скажем так, открытости, его доверия. Это было исцеление, которое, ну, сейчас расскажем дальше, какие плоды принесло. Ну и, в общем-то, что? Потом в 5 часов, я помню, мы созвонились. Вот, и ты мне сказал, я беру трубку, ну, понимаете, да, как бы скептик, столько времени, столько лет, да, вот, я особо в голове не перебрал мысли, что мне ожидать, я просто звоню, Сань, ну что там, ну, ожидая как бы получить позитивный ответ, хотя внутри, конечно же, чуть моторошно, да, потому что, ну, если, скажем так, облом, вот, то это облом всего того, о чем я ранее ему рассказывал о Боге или там упоминал, да, я упоминал немного, но... И, конечно же, эти моменты, они чуть такие, чуть-чуть, скажем так, чуть-чуть чувствуешь дискомфорт. Вот, я спрашиваю, что? Саня говорит, Иван, я не знаю, что сказать, но ты не поверишь. Ты помнишь, что ты говорил? Да. Такое помню. Ну и? Ну, у меня нет температуры, я в твоем распоряжении, по-моему, даже так сказал. Да, только говорит, единственное, что я теперь боюсь, говорит, кашель уже тоже прошел, но иногда еще могу кашлянуть. Говорит, поэтому я как бы, ну, опасаюсь, люди, которые будут в машине, будем ехать, они не будут как бы, ну, им дискомфорт, а может я там кашляну, знаешь, они скажут, с кем ты за нами приехала, чтобы нам заболеть и все такое. Я говорю, нет, Сань, ничего не будет, говорю, причем, когда мы доедем до аэропорта, говорю, у тебя уже и кашля вообще не будет. Да, кашель полностью, вот как будто выключили тумблер, Аллилуйя. и все прошло. Аллилуйя. То есть никаких кашлей Аллилуйя. нету. Вот, мы потом в аэропорту забрали, то есть пока мы ехали в аэропорт, Саня при мне не кашлянул ни разу. Когда мы ехали уже из аэропорта, забрали людей, мы потом еще немножко кружили в городе, потому что им нужно было там то пищу купить, какую-то еду и так далее. Мне кажется, что Саня один раз кашлянул, вот. Но, то есть... Но 3 это, часа мы это провели другое. Я вместе. тоже сейчас меня может быть и да, Да, я потом можно хочу кашлянуть. кашлянуть. Но это нормально, а когда ты болен и кашляешь от того, что у тебя там воспаление, это другое совсем. И это, ну, великое чудо Господа, потому что вообще любое чудо, какое бы оно ни было, оно есть великим. Почему? Потому что его делал великий Господь. Малейшая вещь в нашем помышлении есть величайшая вещь на самом деле, то есть соразмерное Богу. Любое самое мизерное чудо есть чудо, соразмерное Богу. Такова его величина, и оно вечное. Еще почему? Потому что это мизерное, самое маленькое чудо может открыть двери в новую жизнь. Просто в землю обетованную. Сань, что произошло дальше? Ну, как бы твое ощущение, твое отношение потом, ну, к тому, что люди верующие и так далее, Бог Но и для вся вот меня, эта тема. ну, в принципе, наверное, больше это впечатлило мою тетю. Тетя, это вообще классный случай. Потому что она присутствовала при этом, и она видела А она это. присутствовала, когда, Ну, когда я молился над она, тобой? ну, не прямо здесь, она на кухне, она же все слушает, она все видит, я же не я та самая. не знал об этом, я не знал. Ну, поэтому она верила в это. Поэтому, когда у нее приключилась такая же, говорит, ну давай я, говорю, попрошу, чтобы Ваня помолился. Она говорит, да нет, ну он тебя знает, а меня он не знает. Я говорю, да при чем здесь это? Это ты Да. сказал ей, что когда она заболела, давай я попрошу, чтобы она не помолился. Да, так она же Это ходила. было, мне кажется, разница сколько было?
Ну, разница прошла где-то 1,5 месяца. Нет, больше, наверное, полгода, наверное, было. Осенью, Да? осенью мы уже потом катались, ехали. Может быть. Я помню, Это что было я, весной, а то ну, было приезжал осенью. тогда Фахруддин из Да, Испании, да. и мы ездили за ним в аэропорт Ну или в тоже. конце лета. Да. Вот, но это другая история, тоже очень интересная. То, что я хотел бы сейчас, скажи мне, что изменилось в тебе, твоя жизнь, твое отношение с Богом, к Богу, к духовности, к вопросам религии, к вопросам веры, потому что до тех пор ты практиковал там в церковь ходить там часто или не часто, Вообще нет. вообще нет. Вот. После вот, когда произошло вот это чудо твоего исцеления, что-то начало меняться у тебя внутри? Ну да, я начал пересматривать все свое отношение и всю свою жизнь. И ну как бы с других позиций, с тех позиций, которые там слушал в проповедях у Вознюка. Ну и оно меня, скажем так, заставляло совсем по-другому. Все события, которые происходили и которые Переоценивать, наверное, переоценивать, да. да? И смотреть Переоценивать. уже И как бы как минимум с двух и точек если раньше, зрения. да, я бы там просто вот взял и сделал, то сейчас я этого не делаю, потому что, ну, считаю, что это неправильно. Аллилуйя. Аллилуйя. Вот, и после этого я, ну, помню, что сразу на следующий день, когда мы ехали в аэропорт после вот этого исцеления, да, я уже тогда сказал, потому что это я по телефону молился, сказал: Саня, если я тебя благословлю, помолюсь над тобой, хочешь? Саня: да, хочу, да. То есть, ну, понимаете, вот это вот Ну, истинное сердце, истинно, ну, правдивого и, я скажу так, как есть, доброго, благороднейшего человека. И тогда же Господь сказал мне, я сказал ему, говорю: ты апостол Христов. И это так и есть, и это будет проявляться все больше и больше. В тот вечер я, пока мы выехали в аэропорт, я помню, я помолился над Саней, благословил его еще на, скажем так, полностью, чтобы добить, и чтобы другие вещи происходили в его жизни. Это было все от Господа. Ну и, в общем-то, потом после этого уже Саня больше интересовался, сколько мы не говорили о Господе, о Духе Святом, о вере, о любви к Богу, с Богом, Бога к нам, любви. Ну, Саня всегда просто открыт сердцем. И, ну, я буду говорить, скажем, субъективно, но говорю то, что есть. Я просто, когда смотрю на него, вот это вот открытое сердце на Господа, человека, который такой достаточно жесткий, достаточно строгий по жизни, который достаточно скептичен, но добр в то же время, вот, я вам скажу, что это реально чудо преображения. И это чудо не которое я к нему имею, скажем, основное отношение, а это чудо любви Отца к Его Сыну. Но Господь в этом случае, скажем, избрал меня, чтобы я был свидетелем Его и послужил брату моему. И на самом деле свершилось прекраснейшее чудо, потому что исцеление, но то, что я говорил, это было не маленькое чудо по человеческим меркам, а большое, потому что он мучился, он реально. Вот. Но далеко большая ценность и объем этого чуда в том, что после этого у него, ну, по факту изменилась жизнь. И Саня, он просто начал быть открытым, он начал слушать проповеди, он начал появляться в церкви, знакомиться с этим и так далее. И вскоре к этому пришло еще одно чудо, которое мы снимем обязательно, это видеосвидетельство, потому что оно тоже очень классное, очень классное. Как раз тетя, о которой мы говорили, Вероника, Тамара. Внучка Вероника. Окей. Там Валентина еще Трофимовна. Валентина Трофимовна, ну, там через месяца 2 или сколько там месяцев или 6 прошло, не знаю. Но тоже было такое знаменательное чудо, очень красивое, велика любовь Твоя, Господь, и просто это радость. Вот. А потом, ну, наряду с этим Саня уже и сам потихоньку начал интересоваться этим. Вот. Потом было еще одно чудо с Саниным другом, такое очень серьезное, потому что там был вопрос, скажем так, жизни и смерти. Вот. И потом еще одно чудо произошло явное, когда уже меня там вообще не было, уже Саша, уже Саня. Это внук или внучка? Внучка Вероника. Окей, внучка Вероника, вот, когда Саня помолился, и просто мгновенно ребенок исцелился. Это просто замечательные вещи. Но об этом мы расскажем в следующих наших свидетельствах. Так что
Верим, что Господь даст нам возможность поскорее встретиться и записать эти видеосвидетельства. Я хотел бы, Сань, вот по этой части, то, что мы говорили, или вообще, что у тебя есть сказать, поделиться по этому поводу, ну, знаешь, вот это вот перемена жизни, вот эти вот чудеса и так далее. Что бы тебе хотелось добавить? Даже не знаю, в смысле Не добавить знаю. к твоим после Сейчас- тебя что-либо сказать или что-либо Боже. добавить. Вот видите, Уже- я много уже- говорю. Уже все, наверное. Хорошо, я поэтому молчу, хочу, чтобы ты что-то сказал. Ну, если у тебя есть еще что-то, чем-то поделиться именно для этого видео. Ну, не знаю, ты все расписал правильно, добавить у меня нечего. Другие эпизоды, другие ситуации, другие свидетельства. Ну, Расскажи. требует отдельного времени. и- Присеста. Ну да. Да. Ну что, друзья, кто смотрел это видео, пусть это послужит. Мы сейчас просто благословляем с Саней. Пусть оно послужит вам укреплением в вере. Пусть оно откроет ваше сердце, чтобы вам познать Господа полностью, полноценно. И давайте реально помнить, что Слово Господа есть истина. Мы, когда молимся друг за друга, мы провозглашаем эту истину. И истина, она незыблема. Она ломает все на своем пути. Ничто не может остановить Господа. И ни агностицизмы, ни скептицизмы, ни неверие, ни любого рода зло, оно не может остановить Бога. И не может Бог прекратить любить. Поэтому Бог любит тебя. Мы сейчас молимся именно за тебя, который смотришь, для того, чтобы, если ты уже веришь в Господа, чтобы твоя жизнь полностью преобразилась еще больше. Если ты на начальном пути, то чтобы ты понимал и знал. Один бизнесмен, второй бизнесмен, нормальный здоровый человек, здравомыслящий, второй такой же. Окей, люди, которые живем молодой жизнью, прекрасной, радуемся жизни, у нас все хорошо, нормально, мы не зашорены, с мозгами все нормально, с мышлением все нормально. Правда? Вот, поэтому пусть это будет тебе, скажем так, примером, живым свидетельством того, что Господь жив, и Господь реально заботится о нас и хочет войти в твою жизнь. Вопрос только в том, когда ты решишь в духе своей воли согласиться или сказать: Господь, да, хочу, чтобы ты вошел в мою жизнь. Принять Бога, сказать: да, я принимаю тебя, Господь. Входи в мою жизнь и делай то, что ты хотел бы делать в моей жизни, во мне, потому что твоя воля благая, угодная и совершенная. Это означает только добро и совершенное добро. И угодное и человеку, и Богу. Поэтому пусть это послужит мощным, скажем, причиной для подъема, точкой опоры, для того, чтобы оттолкнуться и двинуться в новую жизнь, в жизнь, которая уже полна присутствия Бога, потому что там столько чудес, что мы даже не представляем. Мы свидетельствуем и молимся. Пусть Бог благословит тебя, пусть твое сердце откроется, и пусть ты примешь Господа прямо сейчас, и не стесняешься, и пусть комплексы тебя не удерживают, но скажи в простоте сердца: Боже, я принимаю Тебя. Для тех, кто еще не уверовал, скажи: Боже, если Ты есть, я принимаю Тебя сейчас. Я хочу с Тобой познакомиться, я хочу знать Тебя. Потому что это не единственный случай. В Ютубе много свидетельств. Люди свидетельствуют и говорят, так и называется в Ютубе свидетельство чудес Божьих. Люди говорят о том, что сотни, тысячи, десятки тысяч, сотни тысяч исцеляются, что чудеса происходят сплошь и рядом. Но где рассудок здравый, если Господь среди нас, здесь и сейчас, в нас, а мы даже не знаем об этом и не раскрыли этого Господа, и это богатство, и живем достаточно скудно. Поэтому пусть наше свидетельство будет тем, что поднимет тебя и поможет тебе познать твоего Бога, личность Бога, личность твоего Бога, моего Бога, Бог один у нас, личность Господа, Отца, Сына Иисуса Христа и Духа Святого.
для того, чтобы дальше твоя жизнь уже была с мыслью о том, что Господь реально есть, и что тех, кто Его любит, или лучше сказать, тех, кто Его полюбил из-за того, что принял, из-за того, что искал Его, познакомиться с Ним, тех, кто Его любит, Господь благословляет. Все возможности и все перспективы у тебя есть. Вот, пусть Господь наполнит твою жизнь и тебя благословляли апостол Саша и слуга Божий Иван. С Богом. Спасибо тебе, Господь, спасибо тебе за все это. Хороший ветер поднялся, это означает, что молитва очень эффективная, слава Богу.